Доброго времени суток, дорогие друзья! Вы на канале Таро с Аленой. На этом канале мы будем смотреть о мужчине, который заполонил вашу душу и сердце. Для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, мы сделаем вашу сигнификацию. А мы посмотрим, что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, кто или что его побеспокоит и кто или что его успокоит. А я по традиции э, призываю вас поставить лайк, написать комментарий, прислать донат или поделиться этим видео со своими знакомыми в других социальных сетях, чтобы совершить справедливый энергообмен. Ну а теперь внимательно слушайте, как карты Таро видят энергии, в которых пребываете вы, для того, чтобы определить, подходит ли вам этот расклад. Потому что расклад общий, и его могут смотреть многие. Итак, как же вас считывают карты Таро? Вы человек, который имеет свой бизнес или свою работу, то есть вы где-то вот зарабатываете деньги, у вас есть удочка, ну, посредством которой вы зарабатываете. Возможно, вы находитесь в состоянии кризиса, то есть, ну, вам приходится или физически работать, или с кем-то, ну, как бы соревноваться, или общаться. Здесь по этой карте могут проходить диалоги. Также в вашей жизни могут присутствовать родственники. Или вы являетесь любимым человеком для своих близких. Вам выпадает шанс наполниться чувствами, но вы пребываете в иллюзиях. То есть вы не можете определиться, какой выбрать шанс. Поэтому в вашей жизни наступил застой. Возможно, вы не хотите выходить из какого-то помещения, из какого-то вот состояния. Возможно, мысли у вас есть и очень много. Вы решаете, как поступить. Также в вашей жизни может присутствовать император, мужчина, который обладает силой, властью и ресурсами, финансами. Но также в роли императора можете выпадать и вы, женщина, если вы решаете мужские задачи. То есть, если вы находитесь в мужских энергиях, перед вами стоят задачи быть кому-то отцом, матерью, о ком-то заботиться, вот кого-то контролировать, то и вы можете находиться в этих энергиях. Возможно, у вас был какой-то совместный семейный праздник или вам предстоит праздник в небольшом коллективе. Но вы сейчас находитесь в состоянии выбора, то есть вы стараетесь систематизировать свои эмоции, и выбор вам нужно сделать при помощи ума, а не сердца. Возможно, вы сменили место жительства, приобрели недвижимость в небольшом населенном пункте. Вас окружают хорошие люди. Вас ожидает отдых, праздник, возможно, подписание каких-то документов, контрактов. Это может быть даже брачный контракт. То есть это могло у вас уже случиться, а может еще случиться в ближайшем будущем. Также говорят, что вы были больны и сейчас восстанавливаете свои силы. Есть молодые люди, которые суют нос в ваши дела и пытаются у вас чему-то научиться. Эти люди могут вас даже как-то триггерить, то есть говорить то, что вам не нравится, подкалывать, короче говоря. Вы можете находиться на расстоянии от того места, где вы родились, от дома родного. Также эта карта говорит о расстоянии между вами и вашим любимым. Также она говорит о том, что вы обладаете какой-то славой, и в данный период времени исполняется какая-то ваша мечта. Также эта карта говорит о том, что вы звездная душа, и, возможно, у вас хорошая ангельская защита. Ну вот в личной жизни могут быть разочарования, то есть у вас много чего было уже, и теперь вы разочаровались.
Но вы человек, который готов получать новости, готовы чему-то обучаться. Возможно, в ближайшее время получите небольшие деньги или получили уже. Вас ожидает, скорее всего, дорога. Для некоторых это приобретение транспортного средства. Также это действие, несмотря ни на что, или вопреки, так сказать. То есть вы будете стараться добиться своего, несмотря ни на что. Вы приняли такое решение. Где-то вы будете ставить точку, от чего-то вы будете уходить. Ну, вот такая ваша сигнификация. Если события, описанные в этом раскладе, как-то отозвались в вашем сердце, значит этот расклад для вас. А будем мы смотреть на мужчину, о котором вы подумали. Итак, вспомните мужчину, назовите его имя, вспомните дату рождения, если знаете, цвет глаз, волос, и будем смотреть, что же ему стучит, гремит. Стучит ему какая-то опасная ситуация. Очень много стрессовых ситуаций у этого человека. Но он-то уже как бы и успокоился, он нашел ту золотую середину и получил результат после какого-то стресса. Но ему вот стучит пережить стресс, потом успокоиться и получить положительный результат. И этот результат может быть в любви. То есть он сможет совершить какой-то энергообмен, но может быть разочарован. То есть человек будет хотеть что-то получить взамен. И у него есть как минимум два варианта. Но он почему-то будет разочарован. Гремит. Гремит ему ситуация, когда он будет не, как говорится, привязан к какому-то месту, времени или действию. То есть он может попасть в состояние жертвы. Вот какое-то разрушение связей или имущества, потеря имущества. Человек долго ожидает денег за это разрушенное имущество, но он ничего не делает как бы. А пора бы ему уже как-то, ну, с кем-то поговорить на этот счет. Возможно, кто-то бы ему и подсказал, как бы ему получить финансы. То есть гремит ему встреча с двумя людьми. Один будет мастер, другой подмастерье. То есть, ну, какой-то человек-бизнесмен, у него есть молодой помощник. Вот, и с этими людьми ему нужно будет обговорить, как бы разговор ему такой гремит, обговорить сложившуюся ситуацию, и вот тогда ему дверь открывает покупка недвижимости. То есть, если он договорится с этими двумя людьми, то он может приобрести недвижимость, выбрать ее по своему усмотрению. Но также ему нужно будет выбрать, для кого он приобретет эту недвижимость. Или это будет новая возможность для него, или эта недвижимость будет приобретена для его ребенка. Ну, вот такой ему выбор. На порог ступает действительно, он должен будет с кем-то выяснять отношения. Но после выяснения отношений наступит, после бурного периода выяснения отношений наступит период, когда он заложит фундамент своему будущему счастью и настоящие партнерские отношения. То есть он обретет себе настоящего друга, ну или подругу. На порог вступает ему какой-то ребенок и не один. И, возможно, эти ребята хотят его обмануть, подшутить над ним или провести. Вот, возможно, это их совместные дети с какой-то женщиной. Возможно, у человека раньше была семья, но сейчас какие-то отношения на паузе с этой любимой женщиной. Ну вот, а дети могут появиться. Все равно человек сможет ощутить какую-то часть радости и счастья, которая была раньше в его жизни. Что этого человека побеспокоит? Ну, побеспокоит какое-то движение, тяжелое движение. Это движение будет, возможно, под контролем военных, полицейских.
То есть тяжело будет передвигаться, а возможно, человек будет передвигаться в одиночестве, пока не встретит каких-то помощников военных, полицейских. Вот, человек будет очень бояться, и он будет пытаться попасть к женщине из прошлого, к королеве Пентаклей. Человек будет пытаться попасть к этой женщине, которая обладает недвижимостью и, возможно, сейчас не замужем. Что его успокоит? А успокоит его получение денег, какая-то выплата, большие деньги. Возможно, это ценные бумаги, чек какой-нибудь получит. И возможность встать на ноги благодаря этому. Ну, хотя, конечно, он может и быть в одиночестве. Но у человека останутся чувства. Возможно, эти чувства к детям, а возможно, к товарищам, которые привыкли с ним как бы праздновать совместно какие-то праздники. То есть человек скучает о какой-то женщине, королеве жезлов, молодой, привлекательной, сексуальной, обладающей, так сказать, хорошей интуицией. Человек мечтает выяснить с ней отношения, прояснить, так сказать. И вот когда он прояснит отношения с этой женщиной, вот тогда он и успокоится. Но для некоторых по этой карте возможен даже брак, если человек этого захочет. А возможно появление ребенка. Каждому свое. На этом я закрываю наш расклад. Если вам понравился расклад, поддержите это видео лайком, комментарием, донатом. Поделитесь этим видео со своими знакомыми в других социальных сетях. Вселенная обязательно отблагодарит вас. А я говорю вам до свидания. Желаю вам и моему каналу добра и процветания. До новых встреч!